Пацаны. О, Бигфут! Хедшот! Он за тобой побежал! У меня еще реклама. Реклама! Вы попали на совместный канал и на канал Max Fresh. И сегодня мы будем играть... играть. Да, в игру под названием Bigfoot, какая-то фигня. Давай не материться сегодня. Да. В эфире. Сегодня мы будем пытаться играть без матов. Если мы называем, ну, какой-нибудь мат, мы получаем леща. Со всей силы. По лицу. По лицу, да, точно. Так, сейчас мы все возьмем. Ёбаный в рот. Леща! Леща! Что за хуйня? Меня убили. Ебать его! Блять, двое! Двое нахуй! Бегу. Ну, блядь, двое там нахуй. Так ты нажимай быстрее, чтобы... Пацаны! Давай быстрее! Давай быстрее! О! Медведь! Меня тоже убили! Что? Одного ёбнул. Я Все, ёбнул их всех. Блять, ебать, это кто? А, это ты, блять, я же испугался. Кстати, леща тебе за маты. Давай. Один раз. Так-то два. Так. Давай трапы расставлять. Так, я расставил трапы. Все, у меня два трапа. О, камеру, кстати, надо было взять. Ебать, подлагивает чуть-чуть. Ну, нормально у меня. Реклама, тварь. Давай, леща. Ах, собака. Ставьте лайк за такой контент, потому что нас не было... Чё? Чё там? Я не могу. Ну это вообще угарная игра. Ставьте лайк. Вот трап. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Потому что мы давно не выпускали видосы. Да. Надо еще мясо это расставить. Давай, пошли расставлять. Я вот тут поставлю одну. Все. Пошли камеры расставлять, дурак. У тебя уже хп почти нету. Ну и чё, вообще как-то? Я не люблю. Ну, поставлю где-нибудь. Где-то А, все вижу. Тогда я там поставлю. Кто-то сегодня неплохо кушал. Ой, бля! Топ. Опа, матик. А кто? Да где? Что тебе надо? Пидор. А, вон. Ёбнул. На, ёбнул. Это я его... Опа, маты. О, как хорошо залетел тебе прям. О, Бигфут! Хедшот! Он за тобой побежал! Где он? Он убежал! Ты сдохнешь сейчас, побежали. Убежал. Побежали, тебя спасем. Пофиг. У меня еще реклама. Реклама! Сука. Собака! Реклама! Все, я офнул рекламу. Бежим. 3, 2, 1. Наконец-то реклама кончилась. А ты возьми аптечку, полечись. Смотри. Чё?
А, возьми аптечку! Меня лагает. Он все эти трапы Меня сломал. лагает. Он все трапы сломал. Меня лагает. Точно пофиг. Ты ж у тебя iPhone 10. iPhone 10 залагал. А, во, все. Отлагало, да? Нет. Полечись. Ну, конечно, он не стоит на месте, как тебе будет лечиться. Мне надо, чтобы меня убили. Это тупой. Вот что? Иди сюда, вон аптечка. Зачем твоя птичка? Что у меня не своя? Все, лег. Когда? Пипец. У Анатолия сегодня дресня. Короче, сейчас будет лайфхак, как надо избавляться от друзей. Ставьте лайк, если вы так всегда делаете. Пое. Да стой, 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 да стой. Стой ты. О, смотри, лось. Давай ему в жопу стрелим. Ой-ой-ой, лови его. В жопу надо. Стой, мужик. На, в жопу. Ё-моё. Ой, медведь. Медведь! Валим! Ай, я не попал. Там медведь даун. Идём. А его нет? Вон он, ты конченый. Бежим! Ёпа, маму! Ёп! Где они там? Не видно их что-то. Ладно, я пошел в дом зайду. А вон медведь сдох. Да, в дом зайду. Давно в доме не был. Да вон медведь валяется тут. Набухался, походу. Забирай себе эту тушку. Забавно. Я пошел еще мясо поставлю. Ой, ёпа, маму. А, он еще сломал этот трап. Так. Заколебал. Ёпа, маму. Тихо, тихо, дай ему в жопу стрельнуть. Ой-ё. Сзади, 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 сзади. Чекай. О, пошли, пошли, пошли. Давай, лови его. Стой, псина! А! Так, сейчас в жопе прям нацелюсь. Так. Все, псина. Ёбну его. Ты чё, псина? 4, 3, 2, 1, 0. А, у него реклама лох. А-ха-ха! О, еще лось. Сейчас будем в жопу. Ща у тебя тоже будет. Смотри, смотри, смотри. Сейчас в жопу ему стрельну. Смотри, смотри. Блять, не успел. Бля, 5 секунд. Реклама! Чё с ним? Что? А, ты на меня что ли? Давай, давай. Почему видосы? Почему он лагает? У меня по 30 секунд видосы. Он залагал люди. Нет, нет. У меня реклама еще 5 секунд. Сорян, пацаны. А у меня как? А почему? В смысле? Игра у тебя очко пригорела. Бывает. Так, на последней камере чистые. Почему у тебя темно, у меня уже рассвет? В смысле, а как ты стоял на одном месте, алло? Ты куда побежал? А потому что я выстрелил на тебя. Ты дебил, у меня все равно рассвет.
Так у меня тоже рассвет, алло. Потому что я выстрелил, из-за этого стало светло почему-то. Куда вот было? Что? Только что коллизии не было. Да, бля, я заблудился. Блять. Бля, стукнулся. Ой, ёб твою маму. Фу тебе въеб... Бля. Долбоёб. Давай нахуй быстро. Чё лежишь-то? Как? Смотрите на него. Я уёбну. Так, мат. Ой, сорян, мне нечаянно. Срать хочется. Ой, я это вслух сказал. Простите, ребят. Я понял, где, знаешь, какую? Надо у этих, у камер расставить еду. Чтобы они туда приходили, а мы к камерам подходили и их убивали. Ну, кстати, я же обещал. Блять, не обещал. Кстати, да, Матвей же обещал нам всем. Что будут видосы раз в неделю. Угу. Обещал он. Но они так и не вышли. Спустя 5 месяцев и то выйдет видос. Кстати, у тебя должен 2 выйти видос. Точняк. Один-то я смонтировал уже. Капец он бегает, ставьте лайки, если вам нравится, как он бегает. Дайте я ему в жопу, реально хочу стрельнуть. Ёбаный. Бля, беги. А чё там? Бля. О, Альфа-банк! Сколько вырезать-то придется? Ой, ёбаный. Опа! Тихо. А у меня еще тоже реклама, надо готовиться. 5 секунд. Надо заныкаться. pokerstars.com, блядь. Опа! По лицу! Сразу же. Опа! Опа, все. А вот и я. Почему больше не спамится? Кто? Он. А, кстати, нам же надо следить камеру, мы конченые. Так у нас же 6 камер в общем, где еще 2? Ну-ка, нажми, ну-ка выйди. Я еще проверю камеру, где нет. Ну-ка, выйди. Где ты? А вон ты. Чего? Да, у меня есть немножко камера, одна камера. Да! Я и думаю. У меня одна камера. Где это псина? Чекайте. Кстати, у меня есть идея. Какая? На Тарзанку-то съездить. И заснять видос там. А? Ставь лайк, если ждешь про тарзанку видос. Самое главное выжить после нее. Ёбаный. Что за камень? Мы вообще убьем эту псину, я не хочу видос на 30 минут. Ну чё, уже 14 минут. Но если вы хотите видос на 30 минут, ставьте лайки, мы продолжим. Нет, всё сожрёт. А почему у тебя голубой, а у меня желтый? Ну, Зачем? у меня желтый. Так у меня желтый. У меня тоже. У тебя тоже желтый, у меня тоже желтый.
Вот еще А жопа. почему-то у меня кажется, что ты голубой. Ёбаный в рот, блин. Опа, ёп. Вот. На, все, пипец мне походу дело. Сейчас ему в жопу прям отсюда. На. А! Беги, я тебя спасаю. Сейчас полекаюсь. Прям тут. На, псина сдохла. А почему у меня патроны закончились? Не А знаю. патронов, да, больше не будет, да, в этом жизни. Это, пожалуйста, дайте патроны по-братски. У меня осталось 5 патронов. Чё, походу, мы не сможем это сделать. Твою мать. Не похоже, что-то не так правильно. Мультиматер взад, посмотри. О, лось, на в жопу не садим. На, в жопень прямо. Я прям это заснял. Еще один, стреляй. Да у меня больше нету. Сейчас патронами в жопу. Кушать на, кушай. На нахер. Один. Солнце! Солнце выходит! Смотри, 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 солнце! Что за солнце? Камера! На первой! Где? На... А где первая камера? Первая камера где? На первой камере он! Вон он! Гада не вижу. А что это такое? Почему он красный глаза? Смотри. Что? Где? Вон. Сейчас реклама, кстати, у меня сейчас. Ёпа! Там бегут, бегут! У меня реклама! Все, я тут. Глаза исчезли. День. Может, надо было по нему стрелять? Надо камеру еще раз чекнуть. Все там пусто. Тихая реклама, кстати. Будет. Я его вижу! Вон он! Вон он, вон он, вон он. Да! Ой, сорян, пацаны, я опять нечаянно тем. В общем, ребята, если вы хотите продолжение, То набираем набираем 15 лайков. на обоих видосах. У меня на канале и у Max Fresh на канале. Подписываемся на канал, ставим лайки. Если вот это количество набирается, то мы выпускаем вторую часть, потому что это очень долгое занятие. И мы вас очень любим. Всем пока! Tell me where the freaks at.